Початкову і кінцеву дату дії штампу. І в даному випадку працівники соцзахисту є заручниками ситуації. Для того, щоб нарахувати кошти, вони просто повинні ввести, інакше програма не працюватиме. Якби їм ну, есть, дали нове про забезпечення... те, що э, закон України це одне, а програмне забезпечення соціальної захисту, де вони повинні поставити відмітку для нарахування, це важливіше. Получается вот такая коллизия. То есть о том, что 13 января отменили, сделали справку бессрочной. Потом выник, произошла коллизия. Было доручение Яценюка, тогда премьер-министра, миграционной службы проставлять все-таки вопреки закону, это их были документы. Проставлять, они проставляли закон. То есть об этой проблеме, я так понимаю, мягко сказать, знали с начала года, текущего, 4 -го числа передали полномочия, не указали никаких норм, что делать с этой категорией людей. При этом э, позиция управления социальной защиты э, стоит на том, что им нужно в программном обеспечении ставить дату. Ну ставьте дату плюс 6 месяцев и дату. Это не, не, дату. не позиция. Дина, яка має вы молодой человек, вы что это автоматизировано. Тобто, навіть якщо вручну ну...